Итак, привет-привет, дорогие друзья, с вами снова я, Zero, и сейчас мы с вами играем Build Battle. Я решила снять про Build Battle. Нам нужно построить камин. Так, как бы мне его построить, как бы его изобразить? Мало времени очень остается, я изображу какую девочку, которая греется. Так. Голь. Стойте. Давайте изобразим сначала сам камин. Так, да, блин, я сейчас материться начну опять. Так, давай. Так, давай. Так, опа. Так, я строю плохо, я знаю. Так всегда, поверьте. Я уже давно играю в эту игруху. Когда-то побеждала, когда-то нет. Можно я помолчу, а то я тут строю, мне сложно очень думать. Так, кирпичи. Ой, кирпичи, говорю, какого вот. Адский уголь. Ой. Ой-ой-ой. Я пыхчу, как старушка, ладно. Так, берем, давай быстрее. Железные прутья. Я не помню, как выглядит камин. Ну, правда, не помню. Ужас какой. Ладно. Где у нас тут? Еще есть зажигалочка. Вот она. Огнево. Блин. Так, хватит ли мне на человечка? Человечек будет большой. Так, булыжник. Давай. Ну и там, короче, где-нибудь до продолжения будет. Так, пол. Какой у нас будет пол? Кирпичный. Не, слишком... Ладно, все, такой пойдет. Да, пойдет. Делаем человечека, наконец-то. Хоп. Какой человечек будет? Каких размеров он должен быть? Пипец. Ладно, давайте его сделаем сидячим. Так, хоп. Это девочка, естественно. Так, главное сделать, знаете как? Что она типа протягивает руки, типа она их греет. Ой, что это? Ладно, вот так. Блин, какой ужас. Ладно. Ведь не главная победа, а главное участие. Так. Давай. Да, я знаю, я ужасно строю. Так, давай. Но всегда у меня проблемы с этими человечками. Я всегда человечка, кстати, строю. Один раз я победила из-за того, что я построила человечка. Тут нужно было, короче, построить телефон. Я построила человечка, который держит красную коробочку. А эта красная коробочка, как было понятно, телефон. Ну, было видно, что это телефон. Так. Так, и глаза. Ну, пусть он зеленый сделаем. Я успела. О боже. Она хоть и страшная, но сойдет, в общем-то. В общем, сойдет. Я успела. Я первый раз успела так рано постройку сделать. Ужас. Ну, по-моему, постройка... Блин, это ужас. Я не умею маленьких человечков строить. Какого хрена? Да. В общем-то, сойдет, друзья. Сойдет. Ждем еще. Все. Теперь давай оценивать. Теперь я сказала. Теперь давайте. Вау! Вот это круто. Молодец. Я тебе ставлю. Нормально.
Нет, ненормально я тебе... Ненормально. Ладно, я тебе нормас ставлю, потому что... как-то не очень. Не знаю, красиво, но как-то все равно не очень. Ой, это что? Это не я не вижу, что это камин. Так что тебе пуп. Ну, такое. По-русски, если по-русски, то это ну такое. Так. Я сделал камень. Ну, молодец. Так, ладно, что это? Я не знаю, что тут ставить. Ладно, нормально. Большая постройка за такое время. Ну, молодец. Я ставлю нормально. Не обижайтесь, ребята, если вы тут вдруг играли, и я вас оценила как-то нехорошо. Сорян за это. Вау, вот это круто, вот это круто, вот это супер. Хоть и маленькая постройка. У меня тоже она маленькая. Кажется, мне кажется, что он победит. Да, победит, я уверена. Так, ой, молодец, молодец. Ничего не ставлю. Кто-то пишет мило. О, боже. Что это? Я не понимаю. Плохо. Ну, конечно, это не камин. Блин, тебя забанить нужно. Ну да, ребята, нужно его забанить. Господи, кто-то... Ой, жесть, какие извращенцы. Это что? Я не понимаю, что это камин. Я не могу понять, что это камин. Поэтому я ставлю плохо. Я не понимаю, что это камин. Вообще никак. Где моя постройка? Что-то я ее давно не вижу. Так, что у нас? Эй! Падла! Украл. Извини. Или девочка. Кто-то там. Ну извини, ну блин. Ну как такое может быть? Так... После такого мне даже и хорошо не поставят. Ладно. А, нет! Нет, я... Так, ну тебе я правильно поставила, да? Все, я проиграла, это обидно, это очень обидно. Я проиграю. Это не эпик. Что ты пишешь тут? Ну да, это эпик. Ну блин, ну ребят. Ну я не знала, что... Ну красиво. Ну что мне сделать? Теперь мне плохую оценку поставят. Так, это что? Я не знаю, что это камень. Я не понимаю, что это камень. Будьте. Не люблю ставить, блин, правильные оценки. Я хочу всем пуклы поставить нафиг. Обидно. Очень обидно. Я вообще... Это... Вау, это красиво, да, это красиво. Но это маленькая постройка, я тебе нормально ставлю. Почему? Причем тут какая-то партикула? Что это? Зачем? Мистер Фиш. Рыба построила камин. Круто. Так, это что у нас? Мне тоже ник не лучше, знаете ли. Это что? Я не знаю, что это. Ну ладно, я тебе ставлю нормально. Если бы я строила хорошо, ну блин, ну почему? Почему мне такие рукожопые руки дали? Что это? Я ничего не ставлю. Я не знаю, что это. Я правда не знаю, что это. Что это? Кто-то пишет супер. Странно. Но это не автор этой постройки. О, нет, моя ужас. Мне показалось камни. А надо камень. Что это? Вот. Чёрт. Я проиграла. Моя постройка ужасная. Мама админа. Ой, ребят, супер. Сарказм так и прет. Ой. Так. Ой, глюк. Ой, глюк. Победил. Какой-то стульчик. Я? Никакое место? Вы что? Это издевательство. Это все, дорогие друзья, с вами была я, Zero. Всем пока. Надеюсь, вам понравилось видео. И если это так, то ставьте мне лайки. Всем пока.